Всем привет, друзья! Вчера установил подрамник, и пошла какая-то вибрация. Если честно, вчера подустал, хотел доделать все до конца, чтобы на машине приехать домой. Хотел отдохнуть, но решил все-таки поехать в гараж, разобраться. То ли подушку какую-то зажал, то ли еще что. Непонятно. Чувствуется вибрация, особенно на холостых оборотах. В общем, доеду до гаража и буду разбираться. Осы поселились в верхнем замке. Он не рабочий. Видно вот под деревянной обшивкой. У них там улей. Надо загонять красненького в гараж и смотреть. Блин, в шею укусила оса. Как будто я здесь не хозяин. Так, машину надо загонять на яму и смотреть, что там мешает. Что я сделал неправильно. Что-то непонятно. Подушки вроде все закрутил. Та задняя закручена. Может, чего-нибудь там прижал как-нибудь неправильно. Или вот эту порвал. Когда поднимал двигатель. Ладно, будем разбираться. Опять развел канитель. Что-то проверил, все нормально вроде. Нашел еще одну подушку переднюю. Попробую поменять. Может, что-нибудь там оборвал или еще что-нибудь. Поменял подушку переднюю. Ну, что-то мне терзают сомнения. Она как будто целая. Жестковатая, конечно. Так, резьба не совпадает. Рано я убрал домкрат. Опять домкратить придется. Во-первых, надо пенек убрать. Ну-ка. Вроде все зашло. После ремонта опять ремонты. Короче, не поймешь, откуда вибрация, блядь. Ну, короче, получше стало, но все равно вибрация есть. Стучок такой. Думать надо. Может быть, где-то болты перепутал.
Вместо коротких длинные поставил. У них резьбы не хватает, они вроде бы затягиваются, но не притягивают. Посмотреть надо. Бывает такое, когда много откручиваешь, ничьи болты ставишь. Ну ладно, постепенно все уляжется по своим местам. Машину надо немного сполоснуть. Вот такую маленькую мойку сделал. Машина ночевала на берегу реки. Возле дома место занято было. Но сейчас парковаться можно везде, где угодно. Вот так вдоль дороги ставь. Ну что, эпопея со стуками продолжается. Вчера ковырялся, не нашел. Сейчас опять поеду в гараж. Тут кое-что вспомнил. Лет 10-12 назад я менял на рычагах сайлентблоки, запрессовывал. И если я не ошибаюсь, болты там были разной длины. Какая-то проблема была, схожая. Если болт чуть длиннее, чем положено, то он в кузове в закладную упирается и не прижимает рычаг. Рычаг немножко болтается. Возможно, я перепутал болты. Конечно, за такой срок это все из головы вылетело. Вчера подушки менял. Вроде вибрация поменьше стала. Переднюю подушку поменял, поставил старую. А стуки остались. И даже как бы люфт. Рулевое управление такое как бы с люфтом или что. Вот возможно рычаги двигаются. Сейчас поеду, проверю. По ровной дороге едешь нормально все. Машина плохо управляется. Как бы рыскает то влево, то вправо. Возможно, там вот ходят рычаги в незатянутом болте. И схождение и развал меняются. Но это мои предположения. Так это или нет, будет скоро понятно. Хотел новые болты заказать. Они 4 болта комплект. Стоят 900 рублей. Но я подумал, ну и решил не покупать. Фэби болты. Возможно, старые они даже лучше будут. Заправился на дешевой заправке. $44 рубля. Если честно, разницы я не вижу. Машина едет нормально. Свечи откручиваю, нагар нормальный, без всяких там вкраплений. Возможно, 95-й это тот же, что 92-й, только присадки добавляют. Поэтому они и жалуются.
На счет 92-го все нормально. Уже года полтора, наверное, здесь заправляюсь. И ничего, все нормально. На Роснефти 51-54. Я заправился 44. Руль сам гуляет, как хочет. Видно, рычаги живут своей жизнью, не притянутые. Машина меняет траекторию, причем внезапно. Постоянно в напряжении, как бы, в таком небольшом. Так, что тут? Понял. Так, в гараж. Жарко в гараже. Сегодня 27 градусов. Хотя было и жарче, 34 градуса было. Вон какие стуки. Осы сделали улей. Я вон заткнул дырку, чтобы они туда не залетали. Они вон теперь в другую пытаются залезть. Но намного меньше стало. Вчера было много. Целая война была. Вон летают, ищут свой улей. То ли по запаху, то ли как. Я уж чем только не брызгал. Ну что, надо переодеваться, загонять машину и пробовать. Купил ключ. На Wildberries заказывал. Выкручивать лямбда-зонд. Попробую, может быть, удастся им открутить. Пока в сторонку. Красненькие в домике. Так, вот ключи. Каждый раз, как смотрю на подрамник, после того, как покрасил, пугаюсь. Все время кажется, что он в масле или что-то там потекло. Краска блестит. Красил по-мокрому все слои. Поэтому они внутри еще, наверное, не полностью просохли. Потом надо будет здесь почистить и покрасить. Покорябал домкратом. Суть в чем? Вот два болта. Один, второй. И вон два болта. Один, второй. Они имеют разную длину. Где-то миллиметра на 3, на 4. Если сюда закрутить длиннее болт, он упрется в закладную и не притянет рычаг. Возможно, я перепутал болты. С виду они одинаковые и ничем не отличаются. Когда более внимательно посмотреть, длина у них разная. Вот здесь выкрутил. Они вроде бы как одинаковые были. А вот здесь был закручен длинный болт. Он должен стоять спереди. Если визуально посмотреть, он на 4-5 миллиметров выше.
Он упирается в закладную и не притягивает. Видно, один болт явно выше. И он упирается в закладную. Этот тоже упирается. Вон виднеется след. Ну вот так немножко концы снял. Болты старые, они тоже вытягиваются. Может, уже длинные стали. Немного убрал. Это вот будут задние. Что-то ноги не поднимаются. Оба-на. Так. Опускаем. Один болт вообще не родной. Я думаю, что такое? Он, оказывается, на 18. Сейчас все затяну. Ну и на этом пока все. Буду испытывать. Так, все затянул. Но если все равно останется, то я уже не знаю, на что думать. Что еще может быть? Выползаем. Сколько раз я уже залазил под нее. Фу, за эти 3 дня. Трудно сосчитать. Ну что, к взлету готов. Не знаю, прав я оказался или нет. Бендикс надо менять.
Пока не слышу. Так, стука вроде нет. Во всяком случае, я не почувствовал ничего. Кто его знает, что дальше будет, если дальше поехать. Но руль себя неадекватно ведет. По всей видимости, карданчик. Что-то уже подустал я каждый день ковыряться. Может, завтра сделать себе выходной, потом уже заняться карданами, рулевыми рейками. Поддомкратил, поставил обе стороны на пеньки, крутил, вертел, шевелил подрамник. Вроде прикручен намертво. Ничего криминального не нашел. Хотел уже снимать сам стабилизатор. Кажется, нашел причину стука. Вот шаровые. Они крепятся на 3 болта. Вот так втыкается вовнутрь рычага подвески и прикручивается. Я сначала соединил вот это место, которое втыкается в поворотный кулак, а эти сразу не затягивал. Ну, специально, чтобы легче было вставить. И потом вроде наживил, а затянуть забыл. И вот он вот так вот болтается, шаровое. Отсюда и плохое руление, и стуки в руль подвески. Я думаю, что причина была именно в шаровых. Ну, посмотрим. Ну что, поездил полдня, стуков нет, вибраций нет. Посмотрел рулевой кардан, он имеет люфт. Видно, его и закусывает. Короче, несколько неисправностей сразу. Заказал через Авито кардан другой с разборки. Придет кардан, буду менять, восстанавливать, в общем, рулевое управление. Ну, всем пока.